Угу. О, смазка полезла, все смазано. Там тоже полезло, смазано. Угу. Рулевые, шкварня. Все пробил, да? Все пробил, все полезло. Отлично. Да, вижу. Супер. Ну, значит, он еще довольно свежий, да? Потому что пробивал-то вот этим вот обычным Он крепкий. шприцом. Просто эксплуатировали такие люди, да? Ты не путай, это наши деды, считай, делали. Кнопочка для свечи предварительного разогрева будет, вот. Так что, а тут даже счетчик моточасов есть, да? Оно давно уже не работает. Ну то есть мы, правда, не получим. Ну ладно. Ну так живой, да, состояние? Я смотрю, вроде свеженький погрузчик. Так что еще послужит хозяину, ох, верой и правдой. Смотри, там стол. Супер.